السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दो दिन पहले Бисмилля рахмани рахим. Хазур говорит, 2 дня тому назад скончался один из старых служителей нашей общины, господин Мирза Хуршид Ахмад. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. По милости Всевышнего Аллаха, ему посчастливилось как духовно, так и физически стать родственником Хазрата обетованного Мессии мир ему. Закон Всевышнего Аллаха состоит в том, что каждый, кто пришел в этот мир, рано или поздно должен покинуть его. Каждая вещь канет в небытие. Вечной может быть только сущность Всевышнего Аллаха. Счастливы те, кто проводит свою жизнь в служении Всевышнему Аллаху. Они всегда желают обрести довольство Всевышнего Аллаха. Они понимают, что быть родственником какого-то святого человека недостаточно для снискания довольства Всевышнего Аллаха. Главную роль в этом деле играют поступки человека. В одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, часто повторял своей дочери: «О Фатима, ты не сможешь обрести довольство Всевышнего Аллаха только по причине того, что являешься дочерью пророка». Для того, чтобы обрести довольство Всевышнего Аллаха, необходимо поступать согласно Его повелениям. После совершения поступков необходимо всегда страшиться Всевышнего Аллаха, чтобы Он принял наше усердие и благодаря Своей милости сделал наш конец благим. Я имел очень хорошую связь с покойным Мирзой Хуршидом Ахмадом. Кроме того, многие люди написали мне о том, что он всегда старался выполнять свой обет посвящения своей жизни Всевышнему Аллаху. Он никогда не гордился своей родственной связью с Хазратом обетованным Мессией мир ему. Он был очень смиренным человеком. В прошлом году он принял участие в Джалсе Салана, ежегодном съезде Ахмадийской мусульманской общины Великобритании. При встрече со мной он всегда проявлял беспокойство относительно своего благого конца. Он приводил в пример одного святого человека, о котором Хазрат обетованный Мессия мир ему написал следующее.
Об одном святом человеке написали, что когда он умирал, его последние слова были «пока нет, пока нет». Эти бессвязные слова очень удивили его ученика, и он, рыдая день и ночь, стал возносить мольбы и просить Бога о том, чтобы он раскрыл ему смысл этих слов. Однажды во сне он встретился со своим учителем и обратился к нему с просьбой разъяснить ему значение этих его последних слов. Он ответил: «Сатана во время смерти каждого человека нападает на него, дабы лишить его света его веры. Поэтому, когда он по своему обыкновению пришел ко мне и пытался сделать меня отступником, я защитил себя таким образом, что он не смог этого сделать. В итоге сатана сказал мне: ты спас себя от моих нападок. Я ответил: пока нет, пока нет. То есть, пока я не умру, мне не будет покоя от тебя». Он служил, понимая суть своего посвящения делу Всевышнего Аллаха. Он скончался позавчера в 10 часов по лондонскому времени в возрасте 85 лет. Он был правнуком Хазрата Обетованного Мессии мир ему и внуком старшего сына Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Мирзы Султана Ахмада. Он был сыном Мирзы Азиза Ахмада. Хазрат Мирза Азиз Ахмад принял Ахмадият раньше своего отца. Хазрат Мирза Хуршид Ахмад родился 12 сентября 1932 года. Он посвятил свою жизнь служению исламу и Ахмадияту 21 апреля 1945 года. В то время ему было 12,5 лет, и он учился в 9 классе. Среднюю школу он закончил в Кадияне и поступил в Тиай колледж. Затем, согласно наставлению Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, он получил степень магистра английского языка в колледже Лахора. 10 сентября 1956 года он в качестве посвятившего свою жизнь служению религии, Вакфе Зиндаги, начал свое служение в должности профессора английского языка в Тиай-колледже в Равве. Он служил на этой должности в течение 17 лет. Он всегда очень тщательно готовился к своим лекциям. Я сам учился у него. У него было много учеников, которые написали мне о том, что он с большим старанием готовился к своим лекциям. Он прекрасно знал свой предмет, поэтому студенты любили его. В 1964 году он приехал в Англию для изучения английского языка. Здесь он повысил свою квалификацию и получил сертификат. Сейчас я перечислю все посты, которые он занимал в системе общины. Во время смуты 1974 года в течение 2-3 месяцев он выполнял поручения Хазрата Третьего халифа Обетованного Мессии. В этот период он жил в доме Хазрата Третьего халифа. В середине 1962 года община открыла детский приют для сирот и детей из бедных семей Ан-Нусрат, помощь для заботы о них и их обучения, с разрешения Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах. Позднее этот приют был назван Хазратом Третьим халифом «Помощь ученикам». Он руководил этим учреждением с 1978 по 1983 годы. Сейчас это учреждение действует в составе Назара Таалим. 30 апреля 1973 года он был назначен на должность руководителя учреждения Назир Хидмате Дарвиш. С 1 мая 1976 по 1988 год
Он служил на посту заместителя руководителя Высшего наблюдательного совета Ахмадийской мусульманской общины Назари Ааля. Кроме того, он был членом различных комитетов в системе общины. С октября 1988 по 1991 год он служил на посту руководителя учреждения по общим делам Умури Ама. С августа 1992 по 2003 год он служил на посту руководителя по внешним делам Назир Умури Харджа. После моего назначения халифом я назначил его руководителем Высшего наблюдательного совета общины и амиром Маками города Рабвы. Он блестяще справлялся со своими обязанностями. В течение 17 лет он являлся членом комитета ИФТА. В течение 13 лет он был членом коллегии судей шариатского суда. В 1973 году, по милости Всевышнего Аллаха, ему посчастливилось совершить хадж в Мекку. 26 декабря 1955 года Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, совершил обряд его бракосочетания. В этот день было совершено 5 обрядов бракосочетания. Во время церемонии, упоминая о нем, Хазрат второй халиф, да будет доволен им Аллах, сказал: «Молодой человек по имени Мирза Хуршид Ахмад принадлежит к нашей семье». Всевышний Аллах дал возможность господину Мирзе Азизу Ахмаду дать своему сыну высшее образование. Теперь этот молодой человек получает степень магистра английского языка. Скоро он будет защищать свою степень магистра. Говорят, что он очень умный молодой человек. Я желаю, чтобы после получения этой степени он служил на посту профессора. Он пригодится нам и в качестве переводчика. Всевышний Аллах подарил ему 6 сыновей. 4 из них посвятили свою жизнь делу общины. 2 из них стали врачами. 1 из них окончил аспирантуру и служит в должности заместителя руководителя отделения Назир Талим. Другой его сын служит на посту советника по законодательным делам. Он получил юридическое образование. Покойный Мирза Хуршид Ахмад служил на разных должностях в различных вспомогательных структурах общины. С 2000 по 2003 годы он служил на посту руководителя организации Садр Ансарулла общины Пакистана. Его сын, врач Мирза Султан Ахмад, пишет: он сильно любил Хазрата второго халифа. Однажды, в то время, когда он находился в городе Укар, с ним случился сердечный приступ. Его сын и доктор Нури сразу же начали его лечить. На обратном пути он сказал: «Я всю дорогу молился о том, чтобы Всевышний Аллах дал мне возможность доехать до Рабвы. Я хочу умереть в том месте, где похоронен Хазрат обетованный реформатор, ведь он и создал этот город». Вот такой была его любовь к Хазрату обетованному реформатору, да будет доволен им Аллах. Однажды, будучи больным, он проснулся с большим беспокойством. Он сказал: «Мне приснилось, будто какие-то люди выдвигают обвинения против Хазрата обетованного реформатора, и никто не отвечает на эти обвинения. Я сильно беспокоился тем, почему никто не отвечает на эти обвинения. После этого он так и не смог уснуть. Он часто говорил, что некоторые из противников сильно ненавидят Хазрата обетованного реформатора.
Они даже ненавидят его больше, чем Хазрата обетованного Мессию, мир ему. Поскольку если бы он не создал систему общины, то, согласно их мнению, община уже давно бы погибла. Однако это община Всевышнего Аллаха, и она должна существовать вечно, но, несмотря на это, они знали, что именно он укрепил систему общины. В 1974 году Хазрат Третий халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, во время смуты создал комитет, который постоянно находился в его офисе. Он был одним из членов этого комитета. Он говорил: «Я видел, что Хазрат Третий халиф не спал в течение многих ночей. Он мог немного подремать, сидя на своем стуле, и затем продолжал бодрствовать. Так же поступали и те, кто находился вместе с ним». Его сын рассказал следующее. В 1984 году, во время второй смуты, Хазрат Четвертый халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, также создал комитет. Мой отец говорил, что третий и четвертый халифы при любых трудных обстоятельствах сохраняли спокойствие. Когда Хазрат Четвертый халиф обетованного Мессии во время своего переселения выехал из Раввы в Карачи, покойный был одним из тех, кто сопровождал его. Он был болен, когда 28 мая 2010 года в Лахоре были взорваны наши мечети. Однако, несмотря на свою болезнь, он контролировал всю ситуацию. Когда приносили тело каждого мученика, он лично совершил погребальную молитву над каждым мучеником и участвовал в их похоронах, несмотря на то, что стояла невыносимая жара. Его сын Мирза Адиль Ахмад пишет: «Однажды мы принесли ему отчет о положении дел в Равве, и после имени посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, написали сокращенно САФ, а после имени Хазрата обетованного Мессии мир ему написали полное мир ему». В этой связи он сказал: «Необходимо проявлять должное почтение каждому, кто это заслуживает. После имени посланника Аллаха необходимо писать полностью мир ему и благословение Аллаха». Он регулярно совершал коллективный намаз. Он соединял свои молитвы только в вынужденных случаях. Во время своей последней болезни, кроме нескольких случаев, он совершал каждую молитву в отдельности и в свое время. Должность руководителя Высшего наблюдательного совета общины – очень важный пост. В последние дни своей жизни, когда он был болен, он сильно беспокоился относительно судебных дел, начатых против членов нашей общины. Он постоянно спрашивал о датах рассмотрения этих судебных дел. Он всегда интересовался тем, что было сказано на этих судебных процессах. Поскольку он состоял в должности руководителя Высшего наблюдательного совета общины, жители Раввы приглашали его на церемонии бракосочетания. Он всегда принимал их приглашение. Он всегда говорил, что теперь это его обязанность представлять халифа времени на всех мероприятиях общины. Если кто-то умирал, он всегда посещал его дом и выражал соболезнования его близким. Он всегда навещал больных и интересовался их состоянием. Он всегда вовремя приходил в свой офис, несмотря на свою болезнь. В последние дни, когда он приходил в свой офис, он замечал, что многие служители не приходили на работу вовремя. Он посылал каждому циркуляры, в которых писал следующее: «Если я, больной, могу вовремя приходить на работу, почему вы не можете этого делать?» Он был строг относительно административных дел общины, но он всегда разъяснял с мягкостью. Хазрат Третий халиф, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, умер в Исламабаде. И он вместе с будущим Хазратом Четвертым халифом обетованного Мессии находился рядом с ним в Исламабаде. Будущий Хазрат Четвертый халиф обетованного Мессии поручил ему возглавить погребальную молитву Хазрата Третьего халифа обетованного Мессии, поскольку он являлся представителем Садр Анджуман Ахмадия.
Также ему выпала честь омывать тело Хазрата третьего халифа, обетованного Мессии. Мирза Гулам Ахмад пишет: во время смуты 1974 года он в течение 3 месяцев находился в офисе Хазрата третьего халифа. Когда обстановка улучшилась, Хазрат третий халиф разрешил ему отправиться к себе домой. Каждое утро он отчитывался перед Хазратом третьим халифом за каждое порученное ему дело. На 2-й день после избрания Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии был потерян перстень Хазрата обетованного Мессии мир ему с надписью: «Разве недостаточно Аллаха для слуги его?» Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии был обеспокоен этим. Он вызвал к себе их Мирзу Хуршида Ахмада и поручил ему это дело. Он сказал о нем: он был предан мне так же, как и каждому халифу. И по милости Всевышнего Аллаха этот перстень был найден. В прошлом году скончалась его жена. После ее смерти его болезнь усугубилась. Я пригласил его посетить Джалсу Салана, ежегодный съезд общины. Сначала он сказал, что не сможет этого сделать по причине своей болезни. Однако затем он все же приехал и с радостью провел свое время здесь. Каждый вечер и при любой погоде он встречался со мной. Уважаемая госпожа Фаузия Шамим, руководитель женской организации общины Лахора, дочь госпожи Наваб Аматуль Хафиз Бегим, которая является младшей дочерью Хазрата обетованного Мессии мир ему, пишет: качества господина Хуршида более всего проявились тогда, когда он вступил в должность руководителя Высшего наблюдательного совета общины. Он был смиренным служителем религии. Я много раз звонила ему по служебным делам, и он всегда перезванивал мне, если он был на совещании. Многие люди приходили ко мне с просьбой о получении помощи из фонда Мариам Шади. Когда им требовалась срочная помощь, я всегда звонила ему. Он часто советовал мне брать финансовые средства у господина Амира Лахора, либо говорил, чтобы я дала им свои средства с тем условием, что он восстановит их позднее. Он был очень сочувствующим человеком. Я не видела людей, проявляющих такое же сочувствие, как он. Однажды мы заметили, что одна девушка из нашей деревни перестала подчиняться правилам общины. Я сообщила ему об этом, и он с большой мудростью разрешил этот вопрос. Он также сообщил мне, что, находясь в Кадьяне, в Байтуль-Дуа, он много молился за эту девушку. И хвала Аллаху, сейчас эта девушка исправилась и вышла замуж. Он послал ей золотое украшение в качестве свадебного подарка. После этого он постоянно расспрашивал меня о ней. Он был человеком, постоянно обращающимся к Аллаху с мольбами. Такого человека сейчас найти трудно. Мое сердце опечалено его смертью. Пусть Всевышний Аллах дарует вам хорошую замену. Пусть Всевышний Аллах подарит семье Хазрата обетованного Мессии мир ему человека, подобного ему. Господин Чодри Хамидулла, вакилу Алла Тарика Джадид, пишет: в 1954 году колледж Талимуль Ислам переехал из Лахора в Рабву. Все профессора английского языка, не мусульмане Ахмади, остались в Лахоре. Преподавание английского языка было поручено господину Хуршиду Ахмаду, и в 1956 году он заново создал кафедру английского языка. Я помню, что его английский был очень хорошим. И в период его преподавания в колледже таким же высоким стал уровень английского языка и у студентов. Он был очень мягким человеком по своей природе. Он часто прощал людей и относился к ним с большим снисхождением. Он часто помогал людям, как от имени общины, так и от себя лично. Он всегда помогал мне, как на ежегодных собраниях ансаров и худамов Кадьяна, так и на других собраниях общины. Он был вместе со всеми членами общины, как в радости, так и в печали. Однажды умер один служитель, который постоянно принимал участие в работе ежегодных съездов. Он очень печалился, когда узнал о его смерти.
У него было много хороших качеств, перечислить которые невозможно. Он был общительным человеком и всегда сочувствовал людям во время любых трудных обстоятельств. Он был очень скромным человеком, несмотря на то, что все люди относились к нему с большим уважением. Я в течение 10 лет служил под его началом, но не помню, чтобы он когда-либо гневался на меня. Он всегда относился ко мне с мягкостью и любовью. Господин Ходжа Музафар, миссионер из Назарати-Улия, пишет: «Он очень долго и с большим терпением боролся со своей болезнью. Я долго служил под его началом. Он относился ко мне даже мягче моего отца. Он служил человечеству на очень высоком уровне. Я много раз видел, как к нему со своими нуждами приходили мужчины и женщины. Он оказывал им помощь в покупке продуктов питания, кровати, телевизоров, постельного белья и финансовую помощь. Но иногда, когда нуждающиеся уходили, он задерживал меня в офисе и говорил: «Иди к ним домой и узнай, в чем они еще нуждаются». Затем, когда я отчитывался перед ним, он говорил: «Мое сердце подсказывало мне, что они еще нуждаются в дополнительной помощи». Он не только оказывал помощь согласно просьбам, но и узнал обо всех их обстоятельствах, чтобы оказать им должную помощь. Он был милосердным и снисходительным человеком. С его лица не сходила улыбка. Он был очень смиренным человеком. Он проявлял снисходительность к недостаткам людей. Если он узнавал, что человеку не была оказана в его жалоба и не были удовлетворены его желания, он всегда с любовью и мягкостью объяснял им причину этого. Он всегда с большим терпением выслушивал людей. Обязанность каждого руководителя заключается именно в этом. Он должен всегда выслушивать всех с большим терпением. Если все руководители будут терпеливыми, то все проблемы будут решены и жалобы исчезнут. Далее господин миссионер Ходжа пишет: «Однажды к нему пришел один человек с заявлением о помощи, и ему не ответили сразу. Он, проявляя нетерпение, в ярости на глазах господина Мирзы Хуршида Ахмада порвал свое заявление. Он ничего ему не сказал. Хазур поясняет: вероятно, он молился за него. Затем он написал: «Я посчитал это оскорблением
Я хотел возразить ему, но он сказал, чтобы я молчал. После этого этот человек ушел. Господин Мия Хуршид Ахмад сказал, у каждого есть своя манера поведения. Мы завидовали его снисходительности, терпению и сдержанности. Несмотря на свою болезнь, он выглядел крепким. Он обладал феноменальной памятью. Он всегда глубоко мыслил. Каждый день он читал 1000 писем. Когда какой-то заявитель приходил узнать о своем заявлении, он помнил наизусть о том, что было решено относительно этого заявления, в то время как служители его офиса постоянно копались в компьютере. То есть он очень хорошо помнил обо всех делах своего офиса. Назим Каза, господин Рашид Джавед, пишет. Однажды поссорилась одна семейная пара. Муж желал примирения при любых обстоятельствах. Его жена поставила условием примирения возврат мужем денег, которые он у нее взял. Однако ее муж не мог возвратить эти деньги. Я пошел к господину Мия Хуршиду и сказал ему, чтобы половину денег дал он, а я в свою очередь организую возврат второй половины. Затем я сказал ему, вы же самый главный человек, поэтому было бы хорошо, если бы вы помогли выплатить всю сумму. Услышав это, он улыбнулся и сказал, если в результате этого они помирятся, то напиши заявление на оказание этой помощи. В результате он выдал эти деньги, и жена помирилась со своим мужем. Господин миссионер Раббани, служащий фонда Фазли Умар, пишет. Однажды ко мне в Равву приехали мои сестры. Одна из них страдала кожным заболеванием. Они хотели остановиться в новом здании Даруль-Зияфата, однако им сказали, что там останавливается только с разрешения Назри Аля. После этого они пошли к нему, но в душе испытывали страх, сможет ли их принять такой высокопоставленный и занятой человек, но он принял их как добрый отец и сразу же разрешил им остаться. Таким образом, их вера и доверие к общине увеличились. Господин Мунавар Маджока, амир округа Хушаб, пишет. Он был очень благородным и полезным для людей человеком. Он всегда учитывал даже малейшие вещи в своих обязанностях. В этой связи я расскажу вам об одном случае, который оказал на меня неизгладимое впечатление. В начале 2015 года ко мне пришли две бедные женщины. Они сказали, что их послал господин Назри Аля для того, чтобы я подписал их заявление. Когда я увидел их заявление, я решил, что мы сами можем оказать им содействие в их деле, и мы оказали им помощь. На следующий день мне позвонил сам господин Назри Аля и сказал,
Вчера я послал к вам 2 женщин подписать заявление, и они до сих пор не пришли. Я боюсь, что вы еще не подписали их заявление, поэтому подпишите им их заявление и отправьте их ко мне, чтобы мы могли оказать им помощь. Я сказал, что мы уже оказали им помощь из своих средств, и поэтому я не отправлял их к вам. Этот случай доказывает его сострадание к бедным, его служение людям и забота даже о малейших вещах. И это доказывает его превосходство его сущности. Таким чувством должен обладать каждое должностное лицо общины. Каждое должностное лицо должно вовремя реагировать на каждое заявление и контролировать его исполнение. Не следует оставлять это заявление до тех пор, пока оно не будет исполнено. Если это будет так, то многие проблемы будут решены. Господин Хафиз Музафар пишет: «Я свидетельствую, что господин Мия был предан институту Ахмадийского халифата и очень сильно любил его. Он выполнил обет своего посвящения служению Всевышнему Аллаху и до своего самого последнего вздоха любил Ахмадийский халифат. Он не проявлял в этом деле никаких недостатков. Всю свою жизнь он был занят тем, что соблюдал права как по отношению к Аллаху, так и по отношению к людям. Несмотря на то, что он обладал большим авторитетом, он всегда оставался смиренным. Он всегда оставался тем руководителем, который добросовестно выполнял все свои обязанности. Он был хорошим примером совершения коллективного намаза. Когда он возглавлял организацию Ансаруллах, он на каждом собрании напоминал о коллективном намазе и говорил: «Наверное, вы думаете, что я все время говорю об одном и том же, но что я могу поделать? Ведь это моя обязанность. Я буду говорить об этом до тех пор, пока не исполню свои обязанности». Однако я знаю, что некоторые должностные лица сами не совершают коллективного намаза. И не только коллективного, но и вообще пропускают намазы. Далее господин Хафиз написал: «Господин Мия всегда вовремя приходил в офис при любой погоде, будь это жара или холод. Нам будет очень трудно забыть о его любви и милосердии. Своей пунктуальностью он был для нас примером». Служитель офиса Назарат Улия господин Мухаммад Анвар пишет: «Мы не можем забыть его милосердия и любви. Несмотря на свою болезнь и преклонный возраст, он всегда вовремя приходил в офис и выполнял свои обязанности. Он всегда отдавал предпочтение служению религии перед самим собой. Последний раз он пришел в офис 1 января. Было видно, что ему было трудно дышать. Однако он скрывал это. Он сказал: «Я себя плохо чувствую и не могу находиться здесь до конца рабочего дня и уйду домой пораньше, но это не означает, что сегодня я не буду работать. Поэтому принесите мне письма, которые я должен подписать». После этого я принес ему все письма, и он стал подписывать письма, пришедшие из офиса Васият. Когда он подписал несколько писем, я сказал ему: «Если сейчас вы плохо себя чувствуете, то вы можете подписать остальные письма позднее». Но он сказал: «Нет, принеси все папки с письмами, и я подпишу их». После этого он провел встречи с руководителями отделов и только затем ушел домой. Таким образом, своим примером он показал нам, что такое дух посвящения и как нужно служить религии.
Миссионер господин Мухаммад Афзаль пишет: в месяц Рамазан он всегда находился в мечети Мубарак и, склонив свою голову, слушал уроки священного Корана. Он всегда с большим вниманием выслушивал людей, рассказывающих о своих проблемах, и затем объяснял им, как можно решить эти проблемы. Это может засвидетельствовать каждый житель Равы. Однажды, во время моей учебы в Джамия Ахмадия, я столкнулся с одной проблемой, из которых не было выхода. Я пришел к выводу, что эту проблему может решить только мольба. Я пошел к господину Мия Мирзе Хушуду Ахмаду и рассказал ему обо всем. Он принял меня, несмотря на свою занятость. Он внимательно выслушал меня и задал несколько вопросов, касающихся этой проблемы. Я не думал, что он уделит мне столько времени. Однако, когда я вышел из его офиса, мое сердце почувствовало облегчение. У меня возникла надежда, что моя проблема будет решена. Каждое должностное лицо должно успокаивать других. Далее господин Мухаммад Афзаль пишет: он был очень мягким и добрым человеком, подобным ангелу. Один из моих друзей говорил мне, что в юности он стал увлекаться мотоциклами. В один из дней он врезался в живую изгородь дома господина Мия Хушида Ахмада и испортил ее. Он сказал: падая, я увидел, что господин Мия поливает свою живую изгородь. Я очень испугался, думая, что он будет меня ругать. Если бы вместо него был какой-то другой человек, он обязательно бы отругал меня. Однако, увидев, что я упал, он быстро подбежал ко мне и помог мне встать. Более того, он спросил, не ушибся ли я. Затем он ласково сказал мне: «Сынок, цени свою жизнь». Он очень сильно любил миссионеров и тех, кто посвятил свою жизнь служению Всевышнему Аллаху. Он всегда проявлял смирение, несмотря на то, что был ученым человеком. Однажды мы пригласили его в качестве почетного гостя на выпускное собрание в Джамию Ахмадия. В своей речи он сказал: «Всю свою жизнь я слушал наставления из уст миссионеров, поэтому как я могу теперь наставлять вас? В качестве наставления я могу сказать только одно, и это является очень важным и необходимым. Вы должны внимательно слушать наставления халифа Мессии. Вы должны размышлять над ними. Вы и другие должностные лица по мере своих сил должны поступать согласно этим наставлениям, прилагая все свои силы. И сделайте их частью своей жизни. Поступайте согласно этому, прилагая все свои силы, и молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах одарил нас возможностью делать это».
Миссионер господин Масуд из города Бадом-Мальхи пишет: «Я много раз встречался с господином Мия. Каждая встреча содержала в себе большую любовь и милосердие. Было видно, что он очень нравственный и милосердный человек. Он был смиренным человеком, он встречал каждого человека, приходящего к нему, вставая. Он всегда пожимал ему руки, будь это молодой человек или взрослый. Оставляя свои важные дела, он очень внимательно и с интересом выслушивал всех, кто приходил к нему. Поэтому люди не стеснялись приходить к нему. В его офисе одинаково относились как к бедным, так и к богатым. Он отзывался на просьбу каждого человека как самого важного человека. Господин доктор Нури пишет: он больше других проявлял заботу о нуждах и чувствах людей. Я помню, что однажды одному человеку была сделана процедура ангиопластики и было получено согласие на то, что половину суммы оплатит община. Но позже, когда этот человек обратился к Назире Алла, то он оплатил все расходы на операцию. Он часто говорил мне: согласно наставлению халифа, необходимо помогать всем больным, кто достоин этой помощи. Поступать согласно этому наставлению является нашей обязанностью. Когда он лечился в больнице, он сказал мне: возьмите деньги у своего сына и купите каждой медсестре, проходящей здесь практику, по свитеру в качестве подарка от меня. Он всегда уважал труд других людей. Во время выписки из больницы он сказал мне: некоторые свои чувства человек не в состоянии описать словами. Сейчас я нахожусь в таком состоянии, что не могу отблагодарить вас словами. Пусть Всевышний Аллах вознаградит вас. Он сильно любил институт Ахмадийского халифата. Он сильно любил кардиологический институт Тахир. Однажды он сказал: «О, доктор Нури, этот кардиологический институт является детищем халифа времени. Пусть Всевышний Аллах исполнит желание халифа времени относительно того, чтобы этот институт стал домом исцеления. Я ежедневно молюсь о том, чтобы все желания халифа времени относительно этого кардиологического центра были исполнены». Когда он болел, я ежедневно отчитывался перед Хазуром о ходе его лечения. Однажды, когда я писал очередной отчет, господин Мия взял меня за руку и сказал: «О, мой доктор, разве нам нечего написать халифу, кроме как о моей болезни?» Есть также много писем, в которых описывается его мягкость, смирение и сочувствие. Однажды в присутствии моей супруги он выразил свою любовь к институту Ахмадийского халифата. Моя супруга сказала ему: «Наверное, вы молитесь за халифа времени, поэтому вспоминайте и нас в своих молитвах». Он сказал: «Я молюсь за халифа времени, за его супругу и детей». Когда он говорил об этом, в его голосе чувствовалась страсть. Уровень его отношений с подчиненными был очень высок. Во время болезни Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии в 2000 году я и он прибыли в Лондон. В это время я был на Назире Аля. Он не соглашался со мной относительно одного вопроса и громким голосом опровергал мнение. Я вернулся в Пакистан до него. Когда он вернулся в Пакистан, он пришел ко мне в офис и, будучи очень серьезным, сказал: «Я пришел извиниться перед вами, поскольку говорил с вами на повышенных тонах. Это не соответствует уважению по отношению к своему амиру. Я сказал, что не стоит этого делать». Однако он постоянно извинялся. Вот таким было его смирение перед своим амиром. Он всегда начинал воспитание со своего дома. Он не был подобным тем, кто, воспитывая других, но не обращает внимания на воспитание своих детей. Несколько лет назад я написал ему письмо, в
котором напомнил об обязанностях членов семьи Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Я получил некоторые жалобы относительно этого. Я велел ему собрать всех членов семьи Хазрата Обетованного Мессии мир ему и прочитать это письмо перед ними. Прочитав это письмо перед всеми членами семьи, он страстным голосом сказал: «Я хочу подчеркнуть то, что даже мои собственные дети не свободны от таких недостатков. Я говорю как своим детям и их детям, что вы должны удалить все недостатки, описанные в этом письме. Вы должны стремиться быть такими, какими хочет нас видеть халиф времени». Вот таким был уровень его правдивости и богобоязненности. Пусть Всевышний Аллах даст возможность его детям продолжить его благие деяния. Пусть Всевышний Аллах одарит общину преданными, искренними и богобоязненными людьми. Господин Мирза Анас, старший сын Хазрата Третьего халифа, пишет: «Мой брат господин Хуршид всю свою жизнь служил общине, находясь у подножия халифата. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени, и пусть он примет его служение. Пусть Всевышний Аллах окажет ему свою неограниченную милость и благословение. Он выполнил свою обязанность». Господин Мирза Анас сказал правильно в отношении того, что он выполнил свою обязанность. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность исполнить свои обязанности. После совершения пятничной молитвы я совершу по нему заупокойную молитву Джаназа Гаиб, иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد